Alors, une première question sur quelle était l'idée de base du vivant, donc ce roman Le Vivant. Первый вопрос. Откуда у вас идея для вот этот роман «Живущий любимый»? Как у вас идея пришла? Идея «Живущий» появилась, когда я стала думать о том, как повлияют все те высокие технологии, которые вошли в нашу жизнь за последние годы, на, собственно, форму нашей жизни, и могут ли они что-то радикально изменить в том, что собой вообще представляет устройство человеческого общества. Alors l'idée m'est venue quand j'ai pensé comment les machines, la technologie allaient influencer nos vies, si ça allait le faire de manière radicale et surtout pas seulement sur une vie de chacun, mais sur la société aujourd'hui. Естественно, я в своей книге очень сгустила краски. Сгустила краски. Это значит, это преувеличение, это такая проекция, то есть, тот страх, который вызывают технологии, да, я умножила его во много раз. И в такой вот гротескной ситуации представила, что может случиться с человечеством в будущем. И увидела такую картину, что все человечество объединено в один живой организм при помощи социальных сетей, которые подключены прямо непосредственно к их мозгу. И человечество функционирует как муравейник. Сети, которые к мозгу, да, сразу? Да, как wireless. Okay. Excusez-moi, mais faut que j'ai le temps. Donc dans mon livre, j'ai développé à un point assez radical cette peur des technologies. J'ai développé cette situation grotesque ça devient assez grotesque de ce qui pourrait se passer dans le futur. Donc en fait, on devient un seul organisme où on est connecté. Nos cerveaux sont connectés grâce à des réseaux, les réseaux sociaux. Et donc en fait, cela fonctionne comme une fourmilière. То есть состоит из разных живых существ, но при этом в целом представляет собой один организм. Okay, donc il y a différents êtres vivants, mais ça devient un seul organisme, comme dans une fourmilière. C'est un univers où la mort est totalement bannie, ou presque. Est-ce que vous pouvez nous expliquer un petit peu? Смерти вообще нету практически в этом универсе. Да, поскольку речь идет о живом организме, одном, да, для него это такая тоталитарная система, при которой не важна смерть каждого конкретного муравья. Да? Важно, что все равно в целом муравейник продолжает жить, поэтому главный слоган этого мира — смерти нет. И... Merci. Oui, comme on parle d'un seul être vivant, en fait, c'est comme un système totalitaire où comme on parle de fourmilière, où chaque fourmi, le fait qu'une fourmi meure, ce n'est pas important du moment que le système continue à vivre. Et donc le slogan, c'est il n'y a pas de mort. La mort n'existe pas. La mort n'existe pas, oui. И каждому вот этому человеку-муравью предлагается с самого детства верить в то, что его личность, да, она часть вот этой большой личности, и его смерть физического тела — это небольшая просто пауза. После паузы он снова, его личность возродится в каком-то другом теле, и он получит доступ при этом ко всей информации от своих предыдущих жизней. Окей, я поняла. Ok, bien. Donc en fait, pour chaque être humain, sa personnalité, elle fait partie de la grande, voilà, de la fourmilière. Donc en fait, alors si j'ai bien compris, quand il meurt, en fait, c'est comme une pause. Il revit ensuite et il peut savoir, il peut connaître toutes ses vies d'avant, tout ce qui s'est passé avant. C'est bien ça, si j'ai bien. D'accord. Oui, en fait, il revient à la vie comme un nouveau-né, mais il peut connaître les vies qu'il a eues avant. Таким образом, это общество добивается тотальной предсказуемости и навязывает каждому вот этому вот как будто бы продолжающемуся человеку. У них каждый есть свой код, каждому присвоен код. То есть сколько ты не возрождайся, твой код одинаковый.
И у этого человека фактически нет свободы выбора, как ему жить, потому что он получает вместе с кодом всю свою предысторию и обязан продолжать эту линию жизни. То есть он в жизни ничего не решает сам за себя. Pareil. Et en fait, chacun a un code. Et lorsque tu renais, tu as toujours le même code, celui que tu avais avant. Donc tu ne peux pas vraiment choisir ta vie. Tu continues ta vie selon voilà, le chemin qui était déjà écrit à la base. Donc c'est pour ça qu'on parle aussi de système totalitaire. Tu ne peux vraiment pas choisir de ta destinée car voilà, tu es codé en fait. В целом это метафора того, что технологии, вот особенно именно интернет, да, возможность общаться в сети, изначально, которые представляются как пространство абсолютной свободы и больших-больших возможностей, ну, то есть у меня даже бессмертие фактически, на самом деле это инструмент, может стать инструментом тотального контроля и, наоборот, отсутствия всякой свободы и полного подавления как бы, интересов личности ради функционирования вот, глобальной вот этой налаженной связи между людьми. Alors la métaphore aussi dont je parle dans mon bouquin, c'est surtout donc l'internet, les réseaux sociaux. On a l'impression qu'on a une liberté totale, voilà, qu'on peut interagir avec tout le monde, alors qu'en fait ça devient un instrument de contrôle total, donc il n'y a pas de liberté. Voilà. Et les personnes n'ont du coup pas de personnalité. Le système est fait de telle manière que ça fonctionne pour le système collectif. Et donc chacun n'a pas une personnalité propre à lui. Tout bascule quand il y a une naissance. Est-ce que c'est un peu la revanche de l'humanité dans son animalité? Все меняется, когда возрождается, кто-то родится, et quand il y a une renaissance, et ensuite, pardon. Est-ce que c'est la revanche de l'humanité dans son côté animal? Alors, je n'ai plus le mot revanche. По-английски он хочет знать, если is it a revenge from humanity? От или по отношению? То есть revenge, как по-русски это? Месть. Вот. Так как кто-то родится, это как месть остальных людей против этой системы. Понимаете? Спросить, верно, имеет в виду вот этого Zero, который появился? Celui qui vient de naître. Oui, c'est ça, exactement. Нет, я не имела в виду, что это месть. Я имела в виду, что каждая такая вот виртуальная программа, да, и каждая при этом тоталитарная система, она в какой-то момент дает сбой, ну, рано или поздно, и порождает сама себе врага, кого-то, кто в систему не вписывается. Non, je n'appellerais pas ça une revanche, c'est juste que dans chaque système totalitaire, à un moment, il naît un ennemi. И в данном случае этот враг вынужденный, этот герой, он не планирует никому мстить, вот, осуществлять этот ревенж, он вообще хочет быть как все, это главная его мечта всего его детства, что он хочет быть как все. Но он родился так получилось, система дала сбой, и у него нет вот его номера. Поэтому он вынужден противостоять этому обществу. Противостоять, когда ты... Ok. Alors, et donc du coup, en fait, ici, cet ennemi, donc ce héros plutôt, il ne planifie pas de revanche. Il veut être comme tout le monde, mais comme il n'a pas de numéro, de code, il doit naturellement du coup s'opposer au système. Но как и в любой классической антиутопии, дистопии, герой проигрывает. На самом деле он бросает вызов, он борется с этой системой, но она подавляет его. Он ее в каком-то смысле ломает, все равно он ее разрушает, но как личность он все равно проигрывает, она перемалывает его как мельница. И в итоге остается вопрос, а нужно ли было
на самом деле ее ломать. То есть возможно, что то, что получилось, когда разрушается система, еще хуже, чем сама эта система. Ok. Pardon. Mais comme dans toute dystopie, c'est ça, utopie le contraire. Ouais, ouais. Oui, c'est bien ça. Comme toute dystopie, ce héros se bat donc du coup avec le système. Il la casse quand même d'une manière ou d'une autre, mais en même temps le système casse aussi sa personnalité. Et donc la question c'est est-ce qu'il fallait vraiment casser la personnalité de cette personne, sachant que qu'est-ce qui est pire, le système tel qu'il était avant que cette personne naisse, ou au final tel qu'elle est devenue après quand il commence à se battre contre le système.